У нас сломалась посудомойка. Не знаем, в чем дело. Вчера вызывали мастера. Ну вот, к чему я все это? Жалуюсь я. В общем, жалуюсь. Как говорил один хороший человек, жаловаться буду. Ну вот, теперь мои белорученьки моют посуду самостоятельно. Без посудомойки. Надеюсь, сегодня-завтра сделают, а то прям для меня катастрофа.